отчего у грудничка может быть мокрый и сухой кашель. С первой секунды появления на свет младенца профессионалы прислушиваются к его дыханию, оценивая состояние новорожденного. В дальнейшем мама будет обращать пристальное внимание на дыхание своего малыша. Малейшее нарушение ритма или хрипль всегда настораживают бдительных родителей. Мама у кроватки грудничка. Формирование легких ребенка после рождения. Легкие начинают формироваться с 4 недель развития плода, весь процесс принято делить на 5 периодов. Эмбриональный. Он длится с 4 по 6 недель у беременности. В этот период формируются зачатки бронхов. Псевдограндулярный. Протекает он с 7 по 16 недель. В это время происходит формирование хрящевой ткани, слизистых желез, ресничек, кровеносных сосудов, нервов, мышц. Каналикулярный. Он длится с 17 по 27 неделю и обеспечивает более тесный контакт капилляров с эпителием, формируются респираторные бронхиолы, становится потенциально возможным процесс газообмена. Саккулярный. Протекает с 28 по 35 неделю. В это время значительно увеличивается объем легких и площадь их поверхности. Альвеолярный. Он начинается на 36 недель внутриутробного формирования плода и заканчивается к 3-летнему возрасту ребенка. Именно альвеолярный период приходится на момент новорожденности. Название свое он получил за активное формирование альвеол, ответственных за процессы газообмена. С их помощью углекислый газ высвобождается из крови, а кислород успешно разносится по тканям и органам. Первый вдох характеризуется задержкой выдоха при закрытой голосовой щели, это важно для изменения давления, которое обеспечит переход жидкости из дыхательного пространства в легочную ткань. В течение первых 3 часов жизни до 8% всех дыхательных движений будут продолжать перемещать жидкость в ткани легких. Важно, у недоношенных деток и тех, кто родился путем кесарево сечения, до момента начала схваток велика вероятность развития респираторного дистресс-синдрома. Описание видов кашля. Кашель – рефлекторный ответ ресничного эпителия на раздражитель. Кашель у новорожденного в первую очередь эффективный способ очистки дыхательных путей от пыли, слизи и химических веществ. Когда ребенок или взрослый закашлял, в гортани, бронхах или легких реснички, устилающие поверхность стенок, встретились с раздражителем. Они сразу передают сигнал в особый отдел продолговатый мозг, в котором располагается кашлевый центр. Сухим называют кашель, при котором нет звука отходящей мокроты. Его доктора называют лающим. Такой кашель похож на лай собаки и обусловлен чаще всего воспалительным процессом, локализующимся в области гортани. Если сухой кашель возникает при воспалении в трахее или бронхах, он считается непродуктивным. Мокрым называется кашель, при котором эффективно продуцируется мокрота в бронхах, не густеет и легко выходит с кашлевыми толчками. Мокрый кашель продуктивный, с его помощью организм избавляется от инфекций, выводит раздражители, стремится к выздоровлению. Грудничок кашляет. Как распознать, когда кашель начинается у грудничка? С затяжного приступа, при котором ребенку трудно сделать вдох. И каждый раз кашель не приносит облегчения состояния, его считают сухим. Его медики могут классифицировать как раздражающий, короткий, судорожный, глухой. При влажном кашле звук всегда звонкий и есть результат. Один раз откашлявшись, ребенок чувствует облегчение. Кашель в этом случае не душит, приступ проходит сразу. Сухой кашель без температуры. Сухой кашель у новорожденного в 1 месяц без температуры чаще всего говорит о плохом качестве воздуха. В помещении, где живет ребенок, влажность должна быть не ниже 55%, но и не выше 70%. При таком содержании воды, пыли и других аллергенов нет шансов летать и попадать в легкие. Даже шерсть домашних животных прибивается к полу, не неся опасности для новорожденного. Увлажнитель в детской. Кашель у здорового ребенка. Спровоцировать кашель у грудничка может засохшая слизь или молочные корочки, в образовании которых виноват все тот же сухой и теплый воздух. Особенно часто это проявляется в ванной во время купания. Врач высшей категории Евгений Олегович Комаровский утверждает, что если грудной ребенок начинает кашлять во время купания или очутившись на свежем воздухе, виноваты именно засохшие корочки в носу и носоглотке. Они под воздействием влажного воздуха ванной комнаты или свежего уличного ветра набухают, как сухофрукты при варке компота, становятся скользкими и стекают по задней стенке глотки, раздражая кашлевые рецепторы.
Внимание! Родители зачастую делают ошибочные выводы, считая, что прогулка стала виновницей заболевания, ведь малыш закашлял спустя всего 10 минут после того, как вышел на улицу. В результате чего не выводят грудничка на прогулке в дождливую и прохладную погоду, значительно усугубляя ситуацию. Нередко возникают ситуации, когда, подготовив здорового ребенка ко сну, мама сталкивается с тем, что уложенный грудничок в кроватку тут же начинает кашлять. Понять, почему так происходит, совсем несложно. Как только ребенок занимает горизонтальное положение, слизь, скопившаяся на задней стенке носоглотки, стекая вниз, провоцирует кашлевые рефлексы. Причины возникновения кашля у грудничка. Задумываясь над тем, отчего у грудничка может быть кашель, прежде всего, нужно подумать о том, что раздражает ресничатые эпителий, выстилающие дыхательные пути. Причин может быть несколько. Физиологические причины: кашель может быть у младенца никак не связан с заболеванием. Одна из самых распространенных причин — попадание молока в дыхательные пути. Так случается, когда у мамы грудь переполнена, из-за чего струя молока быстрее и сильнее, чем малыш может успевать проглотить. Клетки слизистой оболочки трахеи реагируют на раздражитель, посылая сигнал в продолговатый мозг и запуская рефлекторные мышечные сокращения для избавления от чужеродного вещества. То же самое может быть и от попадания слюны или продуктов срыгивания в трахею. Новорожденный кашляет в подавляющем большинстве случаев именно по этим причинам. Внимание! Физиологический кашель, как правило, кратковременный. Приступов может быть несколько, протекающих один за другим. Как только частички пищи или слюны выталкиваются в глотку, и ресничатый эпителий освобождается от раздражителя, кашель бесследно исчезает. Внешние раздражители: нередко грудничок кашляет из-за некачественного воздуха в помещении. Причинами, раздражающими слизистые оболочки дыхательных путей, могут быть витающая пыль, химические ароматизаторы, задымленность помещения, оседая на стенке трахеи, бронхов и легких, мелкие частицы вдыхаемого загрязненного воздуха запускают кашлевый центр в продолговатом мозге. Такой кашель будет продолжаться до тех пор, пока ребенок не окажется на улице. Характер такого кашля раздражающий, приступообразный, сухой. Вирусы, бактерии и грибы. Инфекционными возбудителями, провоцирующими кашель у грудного ребенка, могут быть вирусы, бактерии, грибы. Интересно, в случае с бактериями причиной кашля становится продукт их жизнедеятельности — токсин. Он отравляюще воздействует на продолговатый мозг, раздражая и запуская механизмы кашля. Понять, что виновником кашля стал именно микроб, несложно. Как правило, кашель в этом случае возникает не во время кормления, а на фоне ухудшения общего состояния: появилась слабость, пропал аппетита, малыш начал чихать, повысилась температура тела. При проявлении перечисленных симптомов ребенку требуется квалифицированная медицинская помощь, независимо от того, сколько ему лет. Норма для здорового ребенка. Если грудничок начинает подкашливать при наличии очевидных раздражителей, это не является патологией. В норме дыхательные пути здорового ребенка должны защищаться от внешнего воздействия загрязненного воздуха. Педиатры единодушно утверждают, что если ребенок с первых дней живет в помещении совместно с домашним животным, но при этом соблюдены параметры здорового воздуха: температура не выше 22 градусов Цельсия, влажность от 55% до 70%, малыш имеет минимальные риски стать аллергиком. Примечательно, что от аллергии страдают именно те дети, которых держали в стерильных условиях, а также теплом и сухом воздухе. Опасные симптомы, требующие врача. Существуют ситуации, которые должны быть распознаны родителями вовремя, чтобы вызвать медицинскую помощь как можно скорее. Среди таких признаков — малиновый язык и сыпь, появившиеся тогда, когда ребенок начал покашливать. Это симптомы скарлатины. В современном мире заболевание не смертельное и лечится легко, бесследно исчезая, но только в том случае, если вовремя был вызван врач. Провокатор болезни – бактерия, токсины которой могут быть крайне опасными для грудничка. Младенец уже кашляет, есть повышенная температура, однако насморк так и не появился. Именно отсутствие соплей при других проявлениях ОРЗ – первый симптом дифтерии. Длительные приступы кашля, душащие, не дающие возможности сделать вдох, практически каждый из которых завершается рвотой, симптомы коклюша. Без помощи специалистов родителям не обойтись. Доктор-малыш. Главная задача родителей – создать здоровую обстановку дома.
Для этого нужно привести в соответствие параметры воздуха с помощью увлажнителя крана на радиаторе отопления и проветривания. Благодаря этим несложным вещам удастся исключить самую частую причину кашля и значительно повысить местный иммунитет ребенка, подкрепляя его грудным вскармливанием и своевременной вакцинацией. Видео